Вот и осень наступила, клен листву свою всю сбросил, грядки все мои накрыл, от морозов защитил. Он листвы не пожалел и себя чуть-чуть укрыл, укрыл так, что до весны будет греться от листвы. И земля ему спасибо прошептала очень тихо: «Спи, клинок мой, не болей, одевайся потеплей, пусть весна тебя согреет и в зеленое оденет. Вот и кончилась зима, пришла дружная весна, клен одела, нарядила, сладким соком напоила, клен от сока опьянел и от ветра улетел. Да чего ж был сильный ветер, ствол кленовый громко треснул, мне пришлось его спилить, на дрова огонь кормить».